Дім мені просто не віриться, що зараз я навчуся готувати найпопулярніший десерт, який б'є всі рекорди з продажів, це ромова баба. Чому ромова баба настільки популярна в народі? Ну, мені каже, за що того, якого консистенція це тесто насищене, макровате. Э, многих в детстве, тим більше в советському дитинстві, однозначно був один з любиміших десертів, це э, мокрий хліб з сахаром. З чого ми будемо її готувати, що нам для цього знадобиться, і скільки у нас на виході вийде? Продукту. Для того, чтобы угостить наших гостей, понадобится 2 стакана муки, 2 куриных яйца, четверть стакана молока и немного сахара и 10 грамм живых дрожжей. И еще возьмем немного сливочного масла. Сначала э, с помощью нашей чудо-плиты угу. мы согреем необходимое количество молока. Хочу зауважить, что это мы делаем тесто для нашей ромовой бабы. А еще нам понадобится для сиропа и помадки? Для сиропа нам понадобится э, 2 столовые ложки сахара, четверть стакана воды. И в конце, когда уже остынет наш сироп, мы добавим 10 грамм рома. А для помадки все просто. Э, четверть стакана молока на 250 грамм сахара. Э, растопить, немножечко проварить и помадка готова. Молоко даже у нас уже согрелось mm -hmm. достаточно. Э, мы смешиваем и перетираем тщательно дрожжи с сахаром то есть вот одну столовую ложку мы добавим даже полторы в дрожжи вот мы перетерли и по чуть-чуть добавляем размешивая наше молоко так, добавим э, стакана муки. Слушай, давай я буду что-то делать. Я стою и, и мои руки просятся в процесс. Перемешивай. И вот а, консистенция э, моя будет? Густой сметаной. Угу. Буквально вот с первого раза только нужно тщательно вымешать эту муку, перетирая до об стенки угу. мисочки. Нашу опару нам нужно поставить в теплое место, накрыв предварительно каким-то полотенцем, на 10-15 минут для того, чтобы... Тесто начало бродить. Угу. Прекрасно. А пока мы можем сделать сироп. Давай. Возьмем в сотейник. В сотейник нальем четверть стакана воды. Воду мы сейчас будем кипятить вместе с сахаром. Угу. И на это количество воды нам понадобится полстакана сахара. Растворяем, растворяем. Но он вот по количеству воды он почти уже близок к сиропу. Угу. Только еще даже не весь сахар растворился. Для помадки понадобится еще одна кастрюля. В нее мы насыпем еще половину стакана сахара угу. и очень мало всего лишь в количестве трех столовых ложек мы добавим молоко. просто размешивая, да. Что касается сиропа, он уже готов. Важно, чтобы он остыл для того, чтобы ром не потерял своих вкусовых качеств в горячей среде. Я же тем временем возьму нашу заготовку для теста, еще одну миску и будем готовить уже. То тесто, которое будет служить нам основой под кексы, возьмем небольшой кусочек в весовом эквиваленте 20 грамм сливочного масла, Остальное необходимый сахар о, и тщательно. Даже вот эта ложка, которой мы перетирали тесто, кстати, заметь, э, она это стала подходить, шло. пускать mm -hmm. вот такие вот пузырьки красивые, и тесто стала плотная, хотя до этого было жидковатое. Вот да. это разошлись наши комочки, и как раз приобрелось именно самое, вот, что есть нужная консистенция. А можно тут кипать помадками, женщина? Ну что ж, все, готово. Перетираем. Высыпаем сюда нашу основу. По Одному розбиваємо сюди яйця. Скільки нам треба яйця? Два. Угу. Смотри. Однією рукою Дмитро Попов розбив яйця на шоромову бабу. І розмішуємо. Я знаю, что в традиционном рецепте ромова папа подається із родзинками, але у нас родзинок нема. Чему ты их выключил из нашего приготовления? А, ну, для того, чтобы вместе с изюмом вдруг не попал какой-то ракан. Нет, на самом деле я шучу, потому что бытует такая история, что изюм попал в десерт и именно благодаря находчивости одного а, кондитера, а, высокопоставленной вельможи когда он ему приготовил десерт, и в нем оказался действительно таракан, и на вопрос, что это, повар не растерялся, схватил этого таракана, съел и сказал, а, изюм мертв. Я просто подумал. Моторошные истории ты рассказываешь, сподевайся, в нашей бабе все по-иншему, и у нас будет все только наисмачнейшее. Ну ты видишь, где хоть один таракан? Озеро родзинок в своем особистом рецепте имеет. Нету. Так, мы э, ранее использовали полстакана муки, угу. теперь мы добавляем остальные полтора. Нам нужно замесить достаточно тугое тесто, которое впоследствии будет подходить. Угу. Сколько в целом займает приготовление ромовой бабы? Час двадцать можно на это потратить. И вот же наш комочек теста. Мы его кладем обратно в миску на небольшое количество муки и таким же небольшим количеством еще сверху притрушиваем, снова накрываем полотенцем и отправляем подходить в теплое место на час-полтора и оп! Фокус! Я как красота! Твои подготовленные тесто уже прошло все фазы бродения, пидишло и дукаш. Да, разошлось, mm -hmm. видишь много всяческих пупырочек, дырочек. А теперь нам понадобятся формы, такие силиконовые формочки, в которые вот так вот просто отрывая тесто руками. Mm -hmm. без Безовых церемоний. Да. Мы формируем очень небольшие шарики. Важно, чтобы просто они были ровные. Друзья, хочу обратить ваше внимание на то, что э, размер теста на порядок меньше нашей формы. Именно для того, чтобы тесто могло подойти, э, раздаться по краям формы, э, заполнить ее всю, но при этом не выходить за края. Э, ну что ж, мы заполнили наши формы тестом и можем смело отправлять его в духовку. На какую температуру и час? Э, на 175 градусов на 30 минут. Угу. Давай. Поехали. Так. Ну что ж, Юля, пришло время проверить и достать, если готовы, наши ромовые кексы. Давай. Ух ты, они здорово поднялись. И, и они полностью и классно. готовы. Ммм, mm, симпатюлечки, как они поднялись а изменились в размерах. Оп, добавляем. О, столовую ложку рома в наш сироп. Актуальное запитание для всех мам. Чем можно такими солнышками прихощать своих детей? А, можно. А, Но, ну, в общем-то, тогда пусть постоит этот а, кекс хотя бы часок. Угу. И весь алкоголь из него уйдет. Угу. Но э, злоупотреблять тоже не стоит. Вот, на горячую. Важно на горячую хорошенечко пропитать вот этим вот сиропом чтобы он как почувствовал, что аж корочка стала размыкать. И именно в тот момент можно его просто достать обратно же в его формочку. Uh -huh. а, а еще вот хотелось бы сделать этот десерт как-то внешне более веселым. И у нас на столе есть отличные яркие цукаты. Mm -hmm, цукаты. ну а, точно они будут. Ну вот ты вот говорила о, о... родзиночках. Да, uh -huh. о изюме. Вот я решил немножечко его заменить и подать не внутри кексов, а сверху. Ну, на изюме и цукатах э, фантазия не должна останавливаться. Вы можете, дорогие друзья, использовать абсолютно разные э, вкусовые добавки для декорации и дополнения вкуса к вашим ромовым бабам. Э, это может быть и орехи, и э, другие какие-то фрукты, ягоды, кремы. Э, в кремы можно добавлять всякие разные натуральные красители. Я к этому вишику шоколад, мармелад и морозово. Помадка. Так, нечто есть. Так, на ваших глазах мы приготовили нашу первую домашнюю ромовую бабу. Для декора воспользуемся орехами. Ну что же, наша первая ромовая баба готова. Надо пробовать. И с удовольствием. Ну что же, Юленька, бон аппетит. Спасибо, Дима. Так, вот сразу пахнет, как в хлебном отделе. Дима, ты мне подица. Що все буде як в дитинстві, але я тобі так скажу: в моєму дитинстві були сухі кекси е, і така суха жорстка помадка. А тут соковитий, приємний кекс, ніжний е, на дотик, повітряний, Відчуваються оці от ноточки рому, але дуже делікатно. І дуже додає помадка прикрашена ще й цукатами. Мені подобається. Дякую тобі. Тепер я не буду купуватися в супермаркеті, сама буду робити. Да, для тебе тепер це легко. Баба. Зігрійте молоко. Змішайте дріжджі з цукром, додайте молоко, муку та ретельно перемішайте. Накрийте основу для тіста рушником на 10-15 хвилин. Закип'ятіть воду з цукром та зваріть сироп. Окремо зваріть помадку з цукру та молока. Змішайте масло з цукром. Додайте основу для тіста, яйця та борошно. Все ретельно перемішайте та замісіть тісто. Накрийте рушником та залиште на одну годину. З готового тіста зробіть кульки та покладіть у форми. Запікайте при температурі у 175 градусів 30 хвилин. Додайте ром у сироп, зануріть кекси до сиропу, декоруйте ромову бабу помадкою та цукатами.